затопим камин. Звучит уютно и заманчиво. Я так вот вообще никогда в жизни огонь не разводил. Но это же основы термодинамики. Я уверен, мы справимся. Я могу составить дрова конусом, чтобы улучшить поток воздуха. Что увеличит количество кислорода для оптимального процесса горения. Точно, а еще нам Горит. В любом случае, Эми, спасибо за поддержку. Да мне до тебя особо-то дела и нет. Что, прости? Я просто встала на твою сторону, потому что меня бесит, насколько близки Пенни и Шелдон. Да они же все время ругаются, какой там близкий. А кто его все время успокаивает, когда он расстроен? Пенни, но... А кто способен заставить его принять лекарство, когда он болен? Я вот подсовывал пилюли ему в арахисовое масло, но он все равно их выплел.